Асцендент в Деве видно сразу. Аккуратность детали, порядок. Но в 2026 году это не работает. Привет, я Кристина, и это фэшн-гороскоп, где астрология встречается со стилем. В 2026 году девам важно выглядеть собрано, но живо. Не идеально ради идеальности, а стильно и удобно. Что реально работает? Чистые силуэты без лишнего декора. Качественная база. Рубашки, брюки, трикотаж. Спокойные оттенки. Бежевый, серый, оливковый. Аккуратные аксессуары и внимание к деталям. Фишка девы – это продуманность. Да, все просто, чисто и хорошо сидит. Это выглядит очень дорого. Ну что, девы, узнали себя? Пишите в комментариях свой асцендент и какой следующий знак хотели бы разобрать.